Друзі, на черзі у нас духовний сніданок. Сьогодні поговоримо про спасіння. Що це таке і як його не втратити. Залишайтеся з нами. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Валерій Рябой. Доброго ранку, вам, Валерій. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали до нас. У нас сьогодні тема така. Я би сказав, основоположна взагалі для християнства, але в той же час для багатьох це може бути незрозумілим. Чому християни постійно когось хочуть врятувати від чогось? Що це таке? Про що мова йде? Від чого рятувати? Да, я хотів спочатку сказати тому, що в основі кожної теології, або uh вже -huh. в будь-якій релігії серцем теології являється наука так називає. Называемая... называемая сатириология, то есть наука о спасении, о спасении. потому угу. что она является фундаментальной, фундаментальной, вот в каждой религии. Так вот, что такое спасение от чего? Ну, прежде всего, прежде всего, так как мы все являемся грешниками, вот, угу. мы преступниками являемся, да, то мы прежде всего нуждаемся в спасении от наказания за грех. То есть вот, ага. если я бы сказал так иллюстрацию, когда мы иногда приходим это домой и вдруг видим, что ребенок под столом и тишина. То есть это сразу же... Вот, мы, да, и мы это понимаем, что что-то вот, что вызвало. То есть чувство угу. вины вот, вызывает то, что ребенок прячется. Так вот изначально интересно, что человек спрятался от Бога. То есть он залез под стол, он залез в кусты. Угу. Чувство вины. Он почувствовал, что э, должно произойти возмездие за непослушание. Угу. Да? Поэтому спасение от наказания за вину. И вот это наказание за вину человек, эта проблема была решена самим Богом. То есть сам Бог подставил себя под удар наказания. И вот Голгофа это ничто иное, как свидетельство того, что Он взял наказание наше, которое юридически мы должны были понести, угу. на себя. Вот, поэтому это первый. Первый акт спасения, то есть верующий человек, который вот веровал в вот этот акт, он, он просто ликует от того, что он уже не будет наказан за свои грехи, за свои угу. ошибки. Это первый момент. Второе. Второй акт спасения, в котором мы как люди нуждаемся, то есть мы так как грешники имеем склонность к греху. То есть грех обладает чарующей, такой чарующей привлекательной силой. Он влечет человека. То есть а. человек находится как бы под гипнозом вот этой чарующей силы греха. И вот нужна сила, то есть сам Чего себе человек, да, сам не себе да. человек не имеет вот этой силы сказать греху нет, стоп! Угу. Вот он нуждается в некой другой сверхъестественной силе. Может угу. быть, кто-то видел по Discovery: вот как, например, змей, он языком гипнотизирует лягушку. И вот она надувается вот кричит, но вместе а с тем. Не, может вырваться, да, вместе с тем сама лезет сама она просто ага. ползет, да, поэтому вот вот эта некая такая сила, чарующая, гипнотическая греха, ага. вот человек не в состоянии собственной воли, собственным разумением, вот сказать нет, то есть он нуждается в Боге, он нуждается вот в силе, вот эта сила есть ага. в Боге, мы называем это сила Святого Духа. Да. Тобто ну, спасение, тобто спасение, это в первую очередь спасение от покарания, от греха, да. так, тобто от смерти, да. ось. Второе, Спасение и от греха самого. От самого греха. И третье спасение, как акт завершающий, это спасение э, э, от, нашей греховного, от нашего греховного тела. То есть это называется в Библии как прославление. То есть тогда, когда сиетленное Библия говорит, облечется в нетление, угу. вот, потому что мы, мы тленные, мы умирающие, это вот самая так. такая, ну, истина, вот, которая не требует доказательств, так, поэтому так. мы нуждаемся в спасении, вот, чтобы Бог нам дал новое тело. Вот уж якот рымать это спасение. Нам нужно просто как, поверить в Иисуса Христа, нужно что-то сделать, ходить в церковь, выполнять законы и так далее, жить да, христианским жизнью. Да, Библия говорит, это, это основополагающая как бы фундаментальная истина, в которую э, мы веруем, то, о чем говорит Библия, позвольте прочитать. Ибо благодатью вы спасены через веру, и это не от вас Божий дар. Не отдел, чтобы никто не хвалился. То есть это спасение, безвозмездный дар Бога. То есть, то есть, он дарует Всем. Да, но да, он всем э, предлагает это спасение, но это спасение нужно взять, то есть нужно воспользоваться этим спасением, и, и вот, этот, вот эта рука, которая берет это угу. спасение, когда она становится твоим идентичным, угу. эта рука называется вера. Угу. То есть мы верой берем это спасение, и это нет наших дел, это то, что Он сделал, Он сделал. Вот. И э, вот что нужно это уверовать? Ну, есть два таких акта э, веры. Э, нужно уверовать, что Иисус – это заместительная жертва. Он умер угу. вместо меня. Это первый факт. Да, угу. Он мой спаситель. Да, он мой спаситель. Нет другого имени, которым мы бы спаслись, говорит Библия, кроме Иисуса Христа. Ни в ком, ни в чем. Угу. Вот. Он – заместительная жертва. Да. Второй акт – то, что э, Бог засчитывает вот его победу, его послушание, э, засчитывает на мой счет. Так Библия говорит «вменяет его праведность угу. мне». Вот, потому что для спасения нужна совершенная праведность, стопроцентная праведность. И так как в стопроцентной праведности никто не имеет из людей Є То тільки один, хто може этот кредит. Это Иисус. Иисус Христос. Да. Да. От ну, в чому суть. Ну, от мене запитання. Е, як правильно формулювати от, те, як, як я? От, наприклад, я прийшов до Бога, я прийняв його своїм спасителем, покаявся. Я тепер спасенний, чи я буду спасенний? Да, это очень правильный вопрос, очень правильный вопрос. Значит, до тех пор, пока вы находитесь в состоянии веры с Иисусом, вы спасены, потому что это спасение принадлежит вам. Но вы можете потерять это спасение. То есть никто насильно вас спасать не будет. Вы можете отказаться от спасения. Ну, але я думки, такие, я на одного разу чув, что такая такая формулирование, даже такая стальной выраз: «спасенный одного разу, спасенный не заждды. Да, то есть, другими словами, есть что если думка. ты спасен, ты утратить спасение не можешь. Да. Да. Но э, Библия нам говорит э, от, э, несколько о том, э, что человек может отказаться от спасения. Вот, угу. позвольте даже хотя бы один текст такой это прочитать. Э, то есть, э, вот. когда уже человек принял Господа своим спасителем, э, то есть, уже все, оцей, весь план, діє, як, да, и, он действует, как он находится и... в статусе спасенных людей. Он находится. То есть да. когда человек принял Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя, да. он, он имеет статус спасенного человека. Так. И он может иметь уверенность. Что бы с ним ни случилось, он может иметь уверенность в спасении. Вот. Но он может его утратить. И вот написано так. Э pocz. Побеждающий облечется в белые одежды. И не сглажу имени его из книги жизни, исповедую. Имя его пред Отцом моим и пред ангелами его то есть не изглажу. Господь говорит, что, может быть, это имя вычеркнуто из этого статуса книги жизни. Вот в каком случае? В таком случае, если человек, значит, он может потерять веру, он может повернуться к спиной к Богу, он может быть в статусе вот этого блудного сына, который решил покинуть отчий дом. Угу. То есть, когда он вышел из отчего дома, он Хочу погибший. Был. Да, да, до тех пор, пока он снова не вернется. Да, поэтому всегда Христос Ooh. говорит, бодствуйте и молитесь, бодствуйте и молитесь. Да. Или, например, все апостолы об этом говорят, что чтобы ты не потерял свой венец, смотри, бодствуй, чтобы ты не потерял свой венец. Поэтому, знаете, если бы принять идею, что ты однажды спасен и навсегда это спасен, это привело бы человека к полному такому аморфному состоянию. То есть, уже больше мне ничего не надо это делать, я это спасенный. Вот. А спасение это определенный процесс освещения, он связан с нашим освещением. То -то, это такие одномоментные да. Да, такие Да, да. Потому что спасение, Где? когда опыт спасения, он включает в себя пять аспектов. Вот я хотел бы сказать для наших телезрителей. Цекаво. Это опыт, это не просто умозаключение. То есть, угу. я могу понимать, да, какие-то богословские истины и так далее. Угу. Но спасение ⁇ это всегда опыт. Вот. Подобно тому, как я бы хотел сказать такой пример, что мы не можем пережить опыт любви на основании какого-то прочитать там, роман или там, да, или я могу... Ну мо... так, это просто Да, или там, его. если я спрошу, вы имеете опыт вождения машины? Вы скажете, да, я имею энциклопедию. Я это, да, так? как это делать. Я там, читал про это. Да, да, поэтому опыт спасения, включает в себя пять аспектов. Первое – это покаяние, исповедание, это прощение, ага. это оправдание и прославление. Вот эти все пять аспектов, Вместе, только вместе. То есть они идут как бы последовательно, но вместе, до свидания, да, включая спасения. в себя опыт спасения. Это угу. очень важно. А еще можно их повторить? Да, это опыт покаяния. Покаяние? Что это такое? Это да. когда происходит переосмысление. Покаяние ⁇ это переосмысление, прежде всего. Это осознание того, что я грешник. Что мне нужно повернуться лицом к Богу. То есть это, это поворот. Ведь оно это... Но, это и, и да. меньше и бег. Да, угу. и сейчас, если да, раньше да. человек бежал к греху, то сейчас он бежит от греха, бежит к Иисусу, он бежит к Богу. Угу. Да, второе это исповедание, когда это необходимо исповедать или перед Богом. Или перед тем, с которым у нас ну, был грех, или мы uh -huh. нанесли какой-то урон uh -huh. и так uh -huh. дальше. Uh -huh. да? uh -huh. Опыт прощения. Это означает, что я верю, что ради Иисуса Христа Бог меня прощает. То есть я уже не хожу с чувством вины. Вот. Uh -huh. Вина э, снята с меня. То есть человек переживает опыт радости, он знает, он знает, да, я грешник. Но я прощенный грешник. Угу. Я прощенный грешник. То есть больше домоклов меч не висит над моей головой. Я, я освобожден от угрозы. Вот угрозы. То это такой груз вины просто падает, а с тобой и жить намного легче. Да, безусловно. Ведь опыт спасения, я скажу так, что вот мы переживаем в жизни много таких замечательных опытов, которые, психологических опытов, угу. как ну, позитивных, скажем, например, время влюбленности, свадьбы, там, рождение ребенка, или там, ну, многие такие красивые замечательные опыты, да. Но опыт спасения по своей глубине и широте, uh -huh. по, по своему всеохватывающему эффекту на э, все естество человека, я бы сказал, uh -huh. Здесь все естество, вот то он превосходит все какие-либо позитивные опыты в жизни. Потому что это действительно душа наливается, наливается вот этим восторгом. Восторгом, что Бог знает тебя, ты знаешь Бога, ты спасенный человек. Последнее вопрос. Оно, возможно, не самое за сегодня, за нашу разговор. Если кто-то из наших глядачей... Зараз відчуває, що він десь втратив це спасіння. Можливо, він давно покинув церкву, або вагається, можливо, а можливо і не вагається, чи відвідувати церкву, чи повертатися до Бога. Що робити? Як відновити спасіння? Так, коротке слово, яке ставив Ісус для всіх нас, приходящи в не изгоню он». Тобто Ісус угу. остається самим. единственным и остается полностью в силе спасать приходящего к Нему. Поэтому возвращение грешника к Иисусу вот, в покаянии, в признании Его силы, в принятии прощения, в принятии оправдания, угу. вот, оно остается сегодня в силе. И каждому верующему, приходящему к Нему, Господь вновь обновляет свою благодать. Ты То -то до Бога, до Господа, нет. Варто нет, вот нет. на планете географического места, вот где бы человек поехал, uh -huh. какое-то место, в страну, заведение, чтобы он вошел туда, и чтобы кто-то там ему сказал, ты спасен, ты прощен, uh -huh. ты оправдан, другого места нет. Это есть единственное место, Библия говорит, и раньше это был храм, географическое место, обусловлено uh -huh. географическое место, сегодня это небо. Это святилище Библии говорит, что на небе есть такое место, святилище, где обитает Бог, где Иисус ходатай. И вот когда человек верой поднимает свои глаза вот в это место, с любой точки планеты, с любого острова, И человек, доступ. значит, это может обрести спасение. И это варто робити. Дуже дякую. Да. Действительно, цікава розмова. И, Це, як ви сказали на початку, це найважливіша тема, взагалі для будь-якої людини має бути І Кожен із нас має в цьому це розуміти і до цього прагнути. Дякую, що були з нами. А, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про спасіння, як його отримати, як його вберегти, як повернути. Сьогодні з нами був священнослужитель Валерій Рябой. Якщо у вас залишилися запитання, якщо ви хотіли б, щоб ми за вас молилися, щоб ми могли вас підтримати, можливо, в вашому рішенні. Будь ласка, телефонуйте до нас за номером. Ну. 830 -20, 20. У нас на зв'язку завжди є священнослужителі, які готові поспілкуватися, помолитися разом з вами і привести вас, можливо, навіть до спасіння, щоб допомогти вам цьому. А у нас зараз музична пауза, але далі у нас ще є багато для вас чого цікавого. Залишайтеся з нами.